Голубика лесная, сильно ветвистый кустарник из семейства брусничных, высотой от 30 см до 1 метра. Листья эллиптические, темно-зеленые, на коротких черешках, покрытые голубоватым восковым налетом, со слегка завернутыми краями, на зиму отпадают. Цветки белые или розовые, с кувшинчато-колокольчатым венчиком на поникающих цветоножках. Плод – овальная ягода темно-сизого цвета, кисло-сладкого вкуса, без особого аромата. В отличие от черники, голубика не обладает окрашивающим свойством. Цветет в мае-июне, поспевает в июле-августе. Распространена в северной и средней полосе европейской части России, в Сибири, на Кавказе, Дальнем Востоке, Урале, в тундре. Растет на торфяных болотах и в разреженных хвойных и лиственных лесах. Местные названия – дурника, пьяница, водопьянка, голобобель. Средний урожай около 140 кг с 1 гектара. В ягодах голубики содержатся белки, углеводы, глюкоза и фруктоза, калий, кальций, магний, фосфор, железо, 20 мг витамина С до 550 мг вещества П-витаминного действия, до 1,7 органических кислот, лимонная и яблочная, около 0,5 пектиновых веществ в пересчете на 100 грамм съедобной части продукта. Многочисленными исследованиями подтверждены диетические свойства ягод голубики. В диетическом питании голубика используется как общеукрепляющее и витаминное средство, способствующее нормализации обмена веществ. Ученые Сибирского отделения Академии наук провели дополнительные опыты и установили, что голубика является весьма перспективным растением для введения в культуру. Она морозоустойчива и не требует особого ухода. Урожай ягод могут достигать 178 грамм с куста, вес отдельных ягод 0,8 грамма. Ягоды употребляют в свежем виде, варят из них варенье, компоты, кисели, готовят соки, отвары, пастилу, пюре, желе, квасы и морсы. С вами был Николай Полыга.